колодца копошится мгла, но даль небес над головой светла, и звезды видны из глубин колодца. Лучи свои протягивает солнце, как руку помощи, и отступает мгла, и даль небес безмерна и светла. Когда-то де Бройль сказал: если мы хотим дать глубинное философское обоснование связи между мыслью и делом, особенно в науке, мы, несомненно, должны иметь ее источники в непостижимых глубинах человеческой души. Возможно назвать это любовью в широком смысле слова, подразумевая ту силу, которая направляет все наши действия, служит источником всех наших восторгов и поисков. Любовь – стержень постоянной связи мысли и действия. Инженеры будущего должны ее укреплять. В истории религия и наука всегда шли параллельно, всегда стремились к истине, всегда искали ее, но часто пути их расходились. О том, что дает соединение науки и религии, расскажет нам профессор математики и философии Уильям Хэтчер. Мы начинаем наш вечер. Есть кто-нибудь не имеет книгу? Есть книга для каждого из вас. Каждому, по-русски говорит, каждому книгу. У вас есть книга такая? Спасибо. Кто еще не получил, не успел. I'll have to see if I have enough. Посмотрим, у нас если останется. Oh, I thought you meant a neighbor at home. At home, that's what he meant. Oh, that is. Вы имели соседку в квартире? Мы не поняли вас. Мы решили, что вы соседка в квартире. Сосед. Well, I appreciate your invitation. Ну, во-первых, я выражаю признательность за ваше приглашение посетить вас. The title that I was asked to speak on was Logic and Mysticism. Та тема, о которой попросили меня сегодня говорить, это логика и мистицизм. So I wanted to start out by describing the nature of these two enterprises. Я хотел бы начать с того, чтобы описать природу двух этих явлений. I say that logic is the enterprise of moving from the known to the unknown. Логика, можно сказать, это движение от известного к неизвестному. And as we will see, mysticism is the process of moving from the unknown to the known. И как мы увидим, мистицизм – это процесс движения от неизвестного к известному. I will have to explain what I mean by this. Мне придется пояснить, что я подразумеваю под этим. So let's take first logic. Давайте вначале поговорим о логике. Let's take as an example of the use of logic, let's say, Euclid's geometry, the elements of Euclid, as it's called. Давайте вначале посмотрим, как логика используется в евклидовой геометрии, то есть элементы Евклида иначе. Euclid begins with 5 assumptions or postulates which are obviously true. Евклид начинает с 5 допущений, предположений, которые очевидно правильны, верны. Such as between 2 points there is one and only one line. Например, между двумя точками может существовать только одна линия. So nobody will argue about this. Никто не будет это оспаривать. But then he applies logic to these principles
and in a few pages he is already proving very complicated properties of geometrical figures. Затем, применив логику вот к этому обстоятельству, он начинает на нескольких страницах доказывать и обосновывать очень сложные уже явления, связанные с геометрическими фигурами. About proportions between the length of chords of circles and the circumference of the circle, all of these very complicated propositions. Например, пропорции между длиной секторов в окружности и самой окружностью. And so these are not obvious at all. А это уже не самоочевидно. So they are, if one were to look at this proposition and ask, is this true or is this false? One would say, well, I don't know. It's not ever. How would I know if it's true or if it's false? Если человек вот взглянет на предложенное Евклидом, он уже не может так очевидно согласиться или не согласиться. Если спросить, считаешь ли это правильным, ответ будет, откуда я знаю, как я могу это утверждать с уверенностью. I mean, it's obvious that the circumference of a circle is 2 pi times the radius, right? That's obvious. Очевидно, что окружность круга, но это в 2 раза превышает радиус. 2 пи радиус. It's obviously not obvious, right? Но это не очевидно. Такова формула. So these unknown things Euclid deduces from known propositions. И вот эти неизвестные обстоятельства Евклид выводит из известных положений. And he deduces this by application of logic, which is each step in this logical deduction is absolutely clear. И выводит он это чисто логически, таким путем, что каждый шаг в его цепи логического построения совершенно ясен. In other words, to sum up, he starts with obvious principles, and by obvious steps, he reaches unobvious conclusions. Иными словами, он начинает своих логических построений с очевидных вещей и постепенно, путем маленьких логических шажков приходит к чему-то уже неочевидному. And every one of those logical steps is obvious also. И, то есть каждый из этих логических шагов очевиден. This is an amazing thing. И это изумительная вещь. Now, at the time that Euclid did this, the logic that he used was not fully formalized. В то время, когда Евклид предпринимал вот эти все действия, логика, которую он использовал, не была полностью формализована. This logic was only fully formalized about 100 years ago, at the beginning of the 20th century. Эта логика получила полное такое формализованное закрепление только около 100 лет назад, то есть в начале 20 века. And so now, this logic, which is now called the logic of relations, is the basis of computers. И вот эта логика, которая теперь называется логикой отношений, составила основу компьютеров. So all of the importance that computers play in our lives are due only to the logic of relations, which was discovered in at the beginning of the 20th century. Вся та важная роль, которую играют в нашей жизни компьютеры, этой ролью мы и компьютеры обязаны той логике отношений, которая была открыта в начале 20 века. And when I say that this logic can be formalized, what I mean is that a computer
is not conscious. A computer is not self-aware like a human being. То есть, когда я говорю, что эта логика может быть сформулирована, я подразумеваю следующее. Например, компьютер не обладает самосознанием, он не человек. And so if there was any subjectivity, if there was any lack of objectivity in a computer language, the computer would not work. If the computer had to make a choice as to what the meaning of a sign was, then this would be subjective and this would be an end to the usefulness of the computer. Если бы в этой логике присутствовал какой-то субъективный элемент, то компьютер уже не мог бы с ним работать. То есть малейший субъективный аспект уже бы вывел компьютер из строя, если бы перед компьютером вставал бы выбор в интерпретации знака, в интерпретации сигнала. So in other words, the fact that computers work is absolute proof that we have totally objectified the logic of relations. То, что компьютер работает, это такое очевидное доказательство того, что мы полностью сформулировали, или точнее объективизировали сформулированную логику. In other words, this question is no longer controversial in any sense. It is absolutely demonstrated. То есть теперь уже это не спорный вопрос. Компьютер это в полной мере продемонстрировал. Now, about 500 years ago, the philosopher René Descartes conceived of a very ambitious philosophical program. Примерно 500 лет назад философ Рене Декарт замыслил очень амбициозную философскую программу или проект, как мы бы сейчас сказали. Descartes conceived of the enterprise of describing all of reality in purely logical mathematical language. Он задумал создать модель, в которой можно было бы описать всю реальность чисто математическим языком. Now, if this was really possible, then we would not need mysticism. Если бы это было бы возможно, то у нас не было бы нужды в мистицизме. Because, in other words, we could formalize for a computer the knowledge of all of reality. Потому что тогда, другими словами, мы могли бы поместить в компьютер формализованное знание всей реальности. Now, of course, when you say this, it sounds like it would be obvious that this is impossible. Уже когда мы говорим это, уже, так сказать, по одному звучанию слов, очевидно, что это невозможно. But just a few years after Descartes, Isaac Newton wrote the Principia Mathematica, in which he in fact did express all of the knowledge that was then known in an exact mathematical formulation. Но уже через непродолжительное время Исаак Ньютон в своем труде «Принципия математика» описал все существующее на тот момент знание чисто математическим языком. Most people think that this book of Newton is the greatest single work of science that has ever been written. Многие думают, что книга, написанная Ньютоном, является величайшей научной книгой, когда-либо кем-либо написанной. I personally hold this view. И я тоже лично придерживаюсь такого взгляда. But the greatness of this work is incontestable. In any case. В любом случае, величие этого труда, этой книги бесспорно. В любом случае. Newton was so far ahead of his time that when he was professor at Cambridge, he was required to lecture at least once a week. He was required to lecture once a week, and often he lectured to an empty room because there was nobody who could understand what he was saying. Right? Ньютон настолько обогнал свое время, что когда он был профессором в Кембридже, его просили выступать с лекциями раз в неделю. И очень часто он заканчивал свою лекцию в пустом зале, потому что никто просто не воспринимал то, о чем он говорил.
This is a fact of history. Это исторический факт. Now, so after Newton's Principia, Descartes' program didn't seem so fantastic anymore. People said, maybe this is possible. После вот выхода в свет книги Ньютона «Принципия» уже декартовский план с созданием такой модели математической больше не казался столь фантастическим. Люди стали говорить, наверное, это возможно. And the developments in science over the next years increased these expectations. И развитие науки в последующие годы только усилило эти ожидания. And of course, when in the 19th century, Darwin proposed a way of explaining the origin of life in material terms, then it really seemed that this program was on the verge of being completed. И когда в XIX веке Дарвин предложил, так сказать, объяснение происхождения жизни в чисто материалистических понятиях, то казалось, что вот этот извечный план, о котором мы говорили, уже на пути к завершению. But what happened is very interesting. Но произошло нечто очень интересное. Precisely because of these developments of science, science began to prove its own limitation. Именно благодаря самим открытиям науки, самому прогрессу науки, наука стала доказывать свои собственные ограничения. The first evidence of this was the undecidability principle of Heisenberg. Undecidability principle. It's called the principle of undecidability. Первой, так сказать, первой ласточкой в этом вопросе был открытый принцип Гейдельберга, принцип неопределенности. This was in the 1920s. И это произошло где-то в 20-х годах прошлого столетия. And Heisenberg proved that it was impossible to measure at the same time the speed and the position of an electron. It was impossible. Гейзенберг, вот это имя этого ученого, доказал, что невозможно в одно и то же время, то есть одновременно измерить скорость и местоположение электрона. То есть в одно и то же время скорость и местоположение электрона измерить невозможно. So this means that there cannot exist a complete description of reality because we can't describe these two aspects of reality even though they exist, you see. Это показывает, что невозможно дать полное описание реальности, потому что вот хотя бы эти два аспекта, они совершенно очевидно, объективно существуют, но одновременное их описание невозможно, одновременное их определение. However, Heisenberg's principle does not in itself refute Descartes' plan. Тем не менее, сам принцип Гейзенберга еще не опровергает амбициозный план Декарта. Because Heisenberg's principle shows that a certain mathematical language was not universal, but it didn't prove that there could not be another language which was universal. It showed the limitations of a specific language, but not of all possible languages. Все, что показал принцип Гейзенберга, это то, что существующий математический язык не универсальный. Но это еще не доказывает, что невозможен другой математический язык, который мог бы это описать. То есть принцип Гейзенберга только высветил несовершенство нынешнего или существующего математического языка, и не более. However, in 1931, Kurt Gödel, an Austrian mathematician, proved a theorem that is the definitive refutation of Cartesianism. А вот в 1931 году Курт Gödel, австрийский ученый, выдвинул теорему, которая явила собой полное опровержение декартовских мыслей. Gödel proved that
any exact theory in any formal language which was rich enough to contain just elementary arithmetic, which any language which described all of reality would have to contain at least arithmetic, and which could be objectively specified, had to contain true but unprovable propositions. Гёдель доказал, что любая научная теория, которая выражена хотя бы простейшим арифметическим языком, а любая теория должна содержать элементы арифметики, вынуждена будет содержать в себе какие-то истинные предположения, которые недоказуемы. Они истинные, но они недоказуемы. Now, of course, since we can recognize the truth of these propositions, we could add them as new principles to our theory. Но поскольку мы признаем правильность, верность этих принципов, то мы можем просто их добавить к своей теории. But then we can deduce that there is yet another true but unprovable proposition. So in fact, there is an infinity of true but unprovable propositions in any such law. И если мы даже принимаем эти принципы, то мы снова приходим к каким-то другим недоказуемым положениям, которые верны, тем не менее, сами по себе. И так у нас возникает вот эта цепь бесчисленных, верных, но недоказуемых положений. And furthermore, after Gödel proved this, it was shown later on that all of the languages of science are incomplete in the sense that they have true but unprovable propositions. И после того, как Гёдель доказал это, стало очевидно, что практически почти любой математический язык несовершенен в том отношении, что он вынужден заключать в себе истинные, но недоказуемые положения. In other words, incompleteness is the rule, not the exception. It is more general than the exception. Таким образом, несовершенство является в данном случае не исключением, а самим правилом. Правило таково, что все эти языки несовершенны. And finally, more recently, the mathematician at Cambridge, Roger Penrose, proved that the human brain cannot be a deterministic device. И уже позже, сравнительно недавно, кембриджский ученый Пенроуз доказал, что человеческий мозг не может быть прибором детерминистического содержания, свойства. And he used Gödel's theorem to prove this. И он использовал теорему Гёделя для доказательства своего положения. So we now know for certain that Descartes' program is impossible. И теперь уже можно с уверенностью утверждать, что вот программа Декарта или его проект невозможен. In other words, we know certainly from computers that some of our knowledge can be totally objective. И в то же время мы знаем достоверно, хотя бы на опыте компьютера, что какая-то часть нашего знания, безусловно, верна. Объективно. And because of Gödel, we know just as certainly that not all of it can be objectified. И благодаря Гёделю мы знаем также, что не все из этого можно объективно описать или обосновать. So there will always remain forever and ever knowledge that is subjective, that cannot be objectified. То есть всегда, во всех условиях будет существовать знание, которое субъективно, которое не может быть объективно выражено. Now, before I leave this question, let me just make one point. Перед тем, как мы закончим обсуждение этого вопроса, я еще выскажу одно замечание. We do not know what is the frontier between the objective and the subjective. Мы не знаем, где граница между объективным и субъективным. We know that there is a frontier, but we don't know what the frontier Мы is. знаем, что граница есть, но где эта грань проходит, мы не знаем.
In other words, we cannot objectify objectification. Иными словами, даже процесс объективизации мы не можем объективизировать. То есть мы не можем объективно представить даже сам процесс объективизации. So, I have here several principles of philosophy which relate to this. Maybe you could just read these 6 principles. Вот у нас на странице 11 книги «Минимализм» есть 6 принципов, которые относятся к нашему вопросу. Сейчас я вам зачитаю, кто хочет, может по книге следить. Страница 11. Приведем некоторые из основополагающих предпосылок минимализма. Существенная, нетривиальная часть человеческого знания может быть объективизирована. Второе. Человеческое знание во всей полноте не может быть объективизировано, то есть тотальная объективизация невозможна. 3. Все, что может быть объективизировано, должно быть объективизировано, то есть объективизация имеет позитивное значение, там, где она возможна. 4. Граница между объективизируемым и необъективизируемым не может быть объективизирована. То есть объективизация доказывается только путем выполнения объективизации. Да, то, о чем мы говорим насчет границы. So this, in other words, this is a pragmatic approach, as we say in philosophy. То есть это прагматический подход, то, как он определяется в философии. It is only in practice that we can determine if something is Простите, objective не or not. прагматический, практический подход. Только практика может нам подсказать, насколько нечто объективно или не объективно. Действительное человеческое знание, которое не поддается объективизации, не есть иррациональное, но трансрациональное знание, то есть совместимое с тем знанием, которое было объективизировано корректно, не по-редукционистски. Последнее. Объективизация – это прежде всего средство достижения ясности, и она не является целью сама по себе, ну или самоцелью. You see, the last point is also very important because one has to think, what is the goal of objectification? Последний вопрос очень важен, потому что необходимо задуматься, какова цель объективизации. And I say that the purpose of objectivization is not that it gives us the ultimate truth, but that it clarifies our ideas about things. И я говорю, что цель объективизации не в том, чтобы обеспечить нас абсолютной истиной, но чтобы прояснить нечто, некое знание, которым мы располагаем. And as you will see in the last chapter of this book, I give a completely objective proof of the existence of God. И вот здесь, в последней части этой книги, если вы дойдете, то вы увидите, что здесь совершенно объективное доказательство существования Бога. Now, this is something which most people have thought is not possible, but I have showed that it is possible. Это именно то, что многие люди считали и считают невозможным доказательство Бога, но я утверждаю, что это возможно. Now, as I said, mysticism is the enterprise that gets us from the unknown to the known. Как я говорил, мистицизм – это уже такое движение, которое идет от неизвестного к известному. What is unknown? Что из себя представляет неизвестное? It is everything that is subjective, everything that lies beyond this border between the objective and the subjective. Это все, что субъективно, все, что находится за пределом вот этой границы между объективным и субъективным. And what is it that we know the most certainly? What is our most certain knowledge? А что же мы знаем наиболее достоверно? Что составляет наше наиболее достоверное знание? What we know most certainly is our inner feelings. То, о чем мы можем знать наиболее достоверно, это наши собственные внутренние чувства. So, in other words, our own subjectivity is more accessible to us than anything else, even objectivity. Иными словами, наше собственное субъективное бытие более доступно нам, чем что-либо другое, даже некая объективная истина. One has to go to school and study philosophy for years in order to understand
logic and objectification. Надо учиться в учебном заведении годы, чтобы уяснить что-то о логике и вот философии всех этих вопросов. But one does not have to go to school in order to know what one feels inside. Но не нужно учиться в учебном заведении, чтобы понять, что человек ощущает внутри себя. Now, of course, we know from experience that mystic feelings can come from outside of ourselves, or they can come from our own subconscious. Мы знаем, что по опыту, что мистические чувства могут прийти извне нас, а могут приходить из нашего подсознания. So just as in objectivity there is the problem of trying to prove or disprove a proposition, И так же, как в случае с объективным, тут у нас возникает проблема подтверждения или опровержения некого положения. In mysticism we have the problem of distinguishing between our egotistical subjective feelings and a true intuition of God. А в мистицизме нам необходимо распознать, где проходит грань между нашим эгоистическим субъективным «я» и мистической интуицией, исходящей от Бога. Because obviously our feelings, our subjective feelings are closely linked to our desires. Потому что очевидно, что наши субъективные чувства соединены с нашими желаниями. And the egotistical human being, which we all are, can desire anything. А эгоистическое человеческое существо, а все мы принадлежим к нему, может желать все, что угодно. And so we have the discipline of mysticism is learning to distinguish between the true intuitions, which are universal, and the inner feelings, which are generated simply by our desires. Вот в мистицизме необходимо различать подлинную интуицию, которая универсальна, от наших эгоистических желаний. And as I say, one of the main principles that we can use to do this is the fact that true mystic intuition is always universal. И вот такой важный критерий распознания состоит в том, что истинная мистическая интуиция всегда универсальна. So if you say that you have a mystic intuition that you should kill me, I don't believe you. Например, если вы говорите, что вот под воздействием вашей мистической интуиции, или ваша мистическая интуиция вам подсказывает, что вам надо убить меня, я вам в этом не поверю. And I don't need to ask you a lot of questions about if you had a mystic vision or anything. I don't care what you had. I know that it's not true. И мне не надо будет задавать вам множество вопросов, чтобы вы описали свое видение, как оно предстало вам, вот это ваше побуждение меня убить. Я просто не верю, что такое может быть. So this then raises the question about the rationality or irrationality of mysticism. И вот это поднимает вопрос о рациональности и иррациональности мистицизма. Now, traditionally, many philosophers and even mystics have held that mysticism is irrational. Традиционно многие философы и даже мистики были уверены в том, что мистицизм иррационален. So, if one takes this position, then clearly there is a fundamental opposition between subjective and objective truth, between reason and intuition. Если встать на такую позицию, то объективно существует противоречие между объективной и субъективной истиной, между рассудком и интуицией. But I do not believe this. Но я не верю в это. As I said in one of my principles, I believe that mysticism, true mysticism, is transrational, not irrational, but transrational.
Но я в это не верю, и как я говорю в своей книге, я считаю, что истинный мистицизм не является иррациональным, он надрационален. Now, what does that mean? Что же это подразумевает? That means that mystic intuition can never contradict reason. А это означает то, что мистическая интуиция, истинная интуиция, не может противостоять разуму. But it can go beyond reason. Но она может выходить за пределы разума. Let me give you a simple example. Позвольте мне привести вам простой пример. One can, by science, deduce the existence of the soul. Can. Можно научно доказать или вывести существование души. The soul as a force existing separately from the body and acting on the body. Души как некой силой, которая существует независимо от тела и воздействует на тело. And this soul is the seat or locus of our consciousness. А эта душа и есть место пребывания нашего сознания. But never will we have an objective proof that the soul is immortal. Но мы не можем получить объективного доказательства и никогда не получим, что душа бессмертна. Because how can we, who are finite, by what means would we be able to prove that the soul is immortal, that it would never die? Как мы, ограниченные, можем доказать, что душа, так сказать, бессмертна? Как может ограниченное доказать что-то относительно неограниченного? But all mystics and all philosophers have held that the soul is immortal. Но все мистики и философы утверждали, что душа бессмертна. This is a deep intuition that we all have. И это глубинная интуиция, которая есть у нас всех. And all of the prophets have taught this. И все пророки учили этому. Moses, Jesus, Buddha, Muhammad, Baha'u'llah. Моисей, Иисус, Мухаммед, Будда, Бахаулла All have taught that the soul is immortal. и так далее. Все учили тому, что душа бессмертна. Socrates also. Socrates and Также Plato. Сократ и Платон, философы, тоже этому же учили. Now, in the Baha'i faith, one explains the immortality of the soul in the following way. В вере Бахаи бессмертие души объясняется таким образом. It is said that material entities are composite. They are composed of parts, as we know. Говорится, что материальные объекты составные, они состоят из частей. And therefore, anything that can be composed can be decomposed. И таким образом все, что составляется в какой-то момент, может быть и разложено на составные части. And of course, according to physics, the objective laws of physics, in all of these transformations, energy is neither lost nor created. It is only transformed. И согласно законам физики, энергия, которая, так сказать, задействована бывает в этих процессах, она не создается и не исчезает. Она только может переходить из одной формы в другую. So, death never can mean, never has meant non-existence. That's impossible. Поэтому смерть никогда не могла подразумевать и не подразумевает небытие. Это было бы невозможно. Because how can something that exists not exist? Потому что как может нечто, что существует, перестать существовать? Not possible. Невозможно. So, what we mean by death is decomposition. Поэтому то, что мы подразумеваем под смертью, это разложение на составные части. Now, it is then explained that spiritual entities like the soul are not composed of elements. They are unified substances. А вот духовные сущности, такие как душа,
несоставные. Они простые, в смысле несоставные. И они не могут разделяться на составные части. Therefore, the soul is immortal because it can never be decomposed. It can never, therefore, suffer what we call death. И поэтому душа бессмертна, потому что она неразложима на составные части, и она не может подвергнуться тому, что мы подразумеваем под смертью. Well, this, of course, is not a strictly scientific explanation. Это, конечно же, не сугубо научное объяснение, Because it depends on the knowledge that spiritual entities are not composite, and this is metaphysical and not physical knowledge. потому что оно опирается на утверждение, что духовные сущности неразложимы. Они не составные и неразложимые. А это метафизическое знание, но не физическое. But I just thought I would show how one can nonetheless reason about metaphysics, even though we can't prove metaphysical principles, we can still reason about them. Я просто хотел привести пример, как можно рассуждать о метафизике, хотя мы не можем доказать метафизические положения, но рассуждать о них At least not in the same way we can others. по крайней мере, доказать так, как вот доказываются другие положения. When I was giving a similar lecture a few months ago in Canada, there was a woman who made a very interesting observation. Когда я несколько месяцев назад выступал с этой же лекцией в Канаде, женщина, одна из присутствующих, сделала очень интересное замечание. She said, I was always an atheist or not a believer in God. Она сказала, я всегда была атеисткой, всегда была неверующей. And I became a believer when I saw my mother die. А уверовала я, когда я увидела, как умирала моя мать. Now, of course, most people will say that death is the greatest challenge to belief. Because they say, well, people die, then they're dead, they don't exist. And so how can there be a God that allows people to disappear? Для многих как раз наоборот, именно смерть является вызовом их вере как таковой, потому что они говорят, вот, человек исчез, а где же Бог, где же бессмертие? But this woman said, one moment my mother was alive, and I could see the light in her eyes, and I could see the spirit that animated her body. Эта женщина рассуждала так. Вот минуту назад я видела мою маму еще живой. Я видела, как, так сказать, ее члены были, тело все, так сказать, живы, подвижные. Тело дышало, и было какое-то биение. Да? And the next moment, all of this life was gone, and the body was left. А в следующее мгновение все это движение исчезло, и все остановилось. Now, clearly in that second, the body itself had not changed. The body was the same. Конечно же, в ту секунду тело не менялось. Тело оставалось таким, как оно было и до этого. But something had changed. Но что-то же изменилось. There was an energy which was there before and which was no longer there. До этого была какая-то энергия в теле, которой потом уже не было. Well, she said, I began to think. И тогда она сказала, я начала рассуждать. And I remembered that there is a law of physics that energy cannot be created or destroyed. Она сказала, и мне пришло на память из физики, что энергия не может создаваться и уничтожаться. So this energy, which had been my mother, still had to exist because it had left the body, but it still had to exist because this energy could not be destroyed. И она сказала, что вот эта энергия, которая составляла мою мать, должна была где-то быть, потому что если она не в теле матери, значит где-то в другом месте она должна быть, потому что исчезнуть она не может по закону физики. So she said, I wasn't the least disturbed by the dead body of my mother because I knew that that was not my mother.
И тогда она сказала, что меня даже уже не заботил сам факт смерти моей мамы, потому что с этого момента я знала, что это не моя мама. The тело was not her mother. То есть Right? тело это не есть ее мама. So this is an example of very good metaphysical reasoning. И вот это пример очень хороших метафизических рассуждений. You see, this kind of reflection is accessible to every person. И вот такого рода рассуждения доступны для любого человека. One doesn't need to be an Einstein or in order to think about these things. И не нужно быть Эйнштейном, чтобы задумываться над такими вещами. So let me just sum up, and then we can have questions if you wish. Позвольте мне только сделать некоторое такое заключение, после которого мы можем перейти, если вы хотите, к вопросам. I say that logic gives us objective truth. It brings forth the unknown from the known. Логика дает нам объективную истину. Она производит известное из неизвестного. No, the unknown from the known. Just turn it around. Да. Она производит неизвестное из известного. That's right. That's right. Mysticism is subjective knowledge, which is experiential knowledge. If you want to say instead of subjective, it is experiential knowledge. А мистицизм это субъективное или опытное знание. Вот опытное знание может быть заместителем, заменять термин субъективное. And it is an experience of that which lies beyond the objective. И это опыт того, что лежит за пределом объективного. And this experience of what lies beyond the objective is reflected in our hearts, in our souls. И вот этот опыт того, что за пределом объективного, отражается в нас самих, в нашей душе, в нашем сердце. So this is why I say that mysticism comes from the unknown to the known. Почему? It makes through the feelings we have, which are known to us, it Почему я gives говорю, us knowledge что of the unknown. мистицизм, он исходит от неизвестного к известному, то есть он действует через наши чувства, чувства, которые известны нам. And finally, mysticism is transrational. True mysticism is transrational and not irrational. И последнее, мистицизм или подлинный мистицизм трансрационален, он не иррационален, а надрационален. This means, of course, that one must check one's mystical intuition against rational knowledge. This means that there are certain criteria that an intuition has to fulfill. Но это также подразумевает, что нужно проверять интуитивное знание какими-то положениями уже из объективного, рационального знания, потому что есть определенные объективные критерии подтверждения интуитивного знания. But this saves us from going off in wrong directions, like the person who had the mystic intuition that he should kill me. Right? Поскольку это освобождает нас от опасности ступать по ложному пути, как, например, когда человеку кажется, что мистическое чувство ему подсказывает убить кого-то. So that's. Вот это все. Есть ли какие-то вопросы? Это вам книга тоже. Или пока не сложится. No. Скажите, пожалуйста, вот такая книжка, я не помню, кто бразильский или может канадский, это Нил Дональд Уэлш, «Беседа с Богом» называется. Еще раз, имя только Нил Дональд Уэлш. Нил Дональд Уэлш. «Беседа с Богом», трилогия Book is called, дипломная. it consists of 3 volumes and it's called Talk with God. Have you heard about it? I've heard about it. Да, yeah. да, слышал. Да? Да. И вот как? What do you think about it? Понимать.
Well, I read part of it. И даже читал частично эту книгу. I must confess that after reading a good bit of it, I have doubts. I have serious doubts about it. Но должен признаться, что после прочтения большого отрывка из этой книги у меня появились серьезные сомнения. There are certain, I think that, if we look at history, Если мы обратимся к истории, we see that the true prophets are very rare. то мы увидим, что истинные пророки очень редки. In other words, I have confidence in Moses, I have confidence in Jesus, I have confidence in Krishna, I have confidence in Buddha. Но, иными словами, у меня есть уверенность в Моисее, у меня есть уверенность в Иисусе, у меня есть уверенность в Кришне, у меня есть уверенность в Будде. И так далее. Ну, это наш современник. And he is our contemporary. Well, that's his claim. Ну, таково его притязание. But you see, what I'm trying to say is that there are thousands, if not millions of people who've made all sorts of claims. Но проблема в том, что существует тысячи, если не миллионы людей, которые выступали и выступают с такого рода притязаниями. Такого названия не было. Именно название книги, да? Да. But nobody has ever come up with such a title, a book title. So what? Ну и что это доказывает? It's easy to invent book titles. Но все-таки придумать название книги не так сложно. I think, you see, I have to think how to put this. All of the prophets have given certain criteria for distinguishing truth from falsity. Все пророки оставили определенные критерии для развлечения истины от лжи. Jesus said, for example, that the truth will be known by its fruits, by its results. Иисус говорил, что по плодам или познаете истину, да, распознаете. And if we look in the Bible, for example, Jesus does not teach doctrines, he teaches the practice of love. И если мы обратимся к Новому Завету, то увидим, что Иисус не учит каким-то доктринам, Он учит практике любви. And the same with Buddha И то же самое относится к Будде and Krishna. They all taught the practice of и love. к Кришне. Все они учат тому, как на практике являть любовь. Now, you see, my inner relationship with God is invisible. You cannot see my relationship with God. Мое личное взаимоотношение с Богом невидимо. Вы не можете наблюдать за моим отношением с Богом. But, let me finish. Говорят, что кому-то вот что-то читать начинает, кто-то... Yeah, well, I would like to finish. Да, я сейчас закончу. Это Да. именно вот так, просто название с Богом, а на самом деле со светлыми силами какими-то. I would like to finish. Сейчас закончим. You cannot see my relationship with God. То есть мое взаимоотношение с Богом невидимо, незримо для других, да? But you can see how I treat other people. Но вы видите, как я отношусь к другим людям, вы видите, как я обращаюсь с другими людьми. Это видимо. That's the easiest thing in the Вот world. это самое легкое, что можно сделать в мире. So, I may claim to have all sorts of visions and everything else, but if I treat my brother unkindly, you have a right to doubt whether this is really true. Я могу претендовать на то, что у меня разного рода видения, но если я обращаюсь с моим братом плохо, то у вас вполне законно могут возникнуть сомнения. Должны возникнуть сомнения. And all of the true prophets have proved their sincerity by their willingness to suffer. И все пророки доказали искренность своих намерений и того, что они проповедовали, своей готовностью страдать. Moses, Jesus, Buddha, Krishna, Baha'u'llah, the Bab, they have all suffered terribly. They've all suffered. Моисей, Иисус, Будда, Кришна, Бахаула, Баб, все
страдали нещадно. Они все очень страдали. Socrates suffered. He was made to he was executed just for teaching that God existed. И Right? даже Сократ очень пострадал. Его казнили только за то, что он учил тому, что Бог существует. So I tend to be skeptical of people who make claims to have revelations, but who do not demonstrate their sincerity in the way they live their lives, and especially if they make claims about their own importance, Я скептически отношусь к людям, которые делают какие-то или выступают с какими-то притязаниями, особенно в отношении значимости своей фигуры, если это не подтверждается их жизненным путем, всей их жизнью. But that's my way. You're perfectly free. Но это мое отношение, а вы свободны относиться по-своему. Спасибо. Мне же не следить жизнь милой доброй. How can I follow up his life? That person's life? That's your problem. Но это уже проблема не моя, Я да? хочу не говорить. You know, but if a person, let me say this. Let me say Позвольте this. так сказать. If a person is in fact very spiritual in his treating of other people, we usually hear about it, right? Но если человек очень духовен в том, как он обращается с другими людьми, обычно мы об этом узнаем, мы слышим. Because everybody talks about it. Все об этом говорят. We've all heard of Gandhi. Все мы слышали о Ганди. Not because Gandhi taught a lot of doctrine. И не потому, что Ганди учил множество доктрин. Gandhi never claimed that he was a prophet, that God spoke to him. He never made such И Ганди никогда не заявлял, что он пророк, или Бог его сделал пророком, и Бог говорил через него. But Gandhi was willing to suffer for what he believed. Но Ганди был и даже хотел страдать за то, что он верил, во что он верил. And we know that he was a kind person who treated other people with kindness and love. И мы знаем, что он был добрый человек, который обращался с другими людьми вот добросердечно и с любовью. Or take Mother Teresa. Или мать Терезу, например, возьмем. Does anybody have any serious doubts about the sincerity of Mother Teresa? Может ли кто-либо усомниться в искренности матери Терезы? Now, there was an American Christian, Был американский христианин, Pat Buchanan, you may have heard. может быть, слышали Пэт Буканен. He is a fundamentalist, a Christian Ну, он fundamentalist, такой христианский фундаменталист and he's a journalist. и журналист. And he said, Mother Teresa is not a real Christian И он сказал, мать Тереза не настоящая христианка, because she doesn't believe that Jesus is the Son of God in the way that we do. потому что она не верит в то, что Иисус есть Сын Божий, так как верим мы. So you see, I say that true religion is not an ideology. То есть я хочу сказать, что истинная религия не есть идеология. The world has had lots of ideology. Мир уже имел множество идеологий. I say that religion is a relationship. А религия – это отношение. It is a relationship between us and God, Отношение между нами и Богом, and a relationship between us and other people. и отношение между нами и другими людьми. And I believe that many people who become involved in ideology, it can even become a way of avoiding the simplicity of this relationship. И мне кажется, что некоторые люди, которые вовлекаются в идеологию, может быть, это их вовлеченность, это способ избежать вот этой простоты человеческих отношений, вообще отношений. Еще вопрос. Не рождается. Вы знаете, есть очень длинный вопрос, если может там это совсем неинтересно. Ну попробуйте его покороче. Или может быть потом в личной беседе, как там поможет.
or maybe in Я private conversation. возвращаюсь, ну, во-первых, спасибо, очень Thank you very интересно much. It рассказать. was very interesting. Вот возвращаясь к вашему первому утверждению, где-то вот тут в начале, о том, что At the beginning, граница между объективизируемым и необъективизируемым знанием такая-то и такая-то. the frontier between the objectivized and Cannot be objectivized. objective. Yeah, can be. Скажите, пожалуйста, вы считаете, что действительно вот знания можно разделить на два класса, то есть объективизируемые и необъективизируемые, между ними есть граница? Либо это понятия скорее аналоговые, которые перетекают друг в друга, и ну, вот про любое утверждение можно сказать, что ну, там, на столько-то процентов рационально, на столько-то иро, или я долго говорю по частям. He says, do you think that there is that knowledge can really be categorized, divided into categories, the objective knowledge and subjective knowledge, and there is a very distinct frontier between them, or it's rather a comparative saying, like, or saying on based on an analogy, like every truth could be 60% objective and 40% subjective. Or vice Yeah, versa. I think it's in relativistic terms. Yes, I think. Да, that- это, в общем, надо это понимать относительно эти вещи. То есть, в общем-то говоря, о любом утверждении, если мы так вот говорим, вот, насколько я понимаю вот правильно вот, ваше, можно сказать, что оно где-то в какой-то степени значит, содержит несколько рационального, несколько иррационального. А вот скажите, пожалуйста, вот в принципе, каждое наше утверждение в какой-то степени составные. Если мы их будем делить на достаточно простые куски, доберемся ли мы когда-нибудь до вот абсолютно рационального или абсолютно иррационального? So every assumption we make is complex. So if we divide it into the smallest possible parts, would we ever get ultimate truth or something very, very simple, very obvious? Well, you see, I think the human being has several capacities through which he gets knowledge. Я считаю, что человек обладает несколькими способностями, благодаря которым он открывает знания или обретает знания. One is reason. Первое – это разум. Another is intuition. Второе – это интуиция. A third is experience. Третье – это опыт. Now, obviously, we always act as whole beings. In other words, we can't really separate out our reason from our intuition or our experience from our reason. И, конечно, мы в реальном своем бытии действуем комплексно. Мы не можем отделить наш разум от нашей интуиции, и все это от опыта и так далее. Все это переплетено. So, so I would say that there are universal principles which allow us to rationally understand large truths. И существуют универсальные принципы, которые позволяют рационально осмыслить большую истину или большие истины. But, and I'll give an example of this. И я приведу через минуту пример. But, again, we must always remember that science has now shown that complete objectivization is not possible. So that is part of our knowledge, is that complete objectification is not possible. Но теперь уже на уровне науки можно утверждать, что полная объективизация невозможна. Это уже наука утверждает. So the example I wanted to give is this. А пример, который я хочу привести, следующий. I hold it as a universal principle that the human being is the highest value in existence other than God. Я это принимаю за принцип, что человек является наивысшей ценностью в бытии после Бога, кроме Бога. Now, most people would agree with this. И многие люди с этим согласятся. However, one can deduce most of morality from this principle. И тем не менее нужно можно из этого утверждения вывести очень много нравственных принципов. Let me give you a simple example. Приведу простой пример.
Why did Stalin kill so many people in Russia? Почему Сталин убил так много людей в России? Погубил так много людей? Because he felt that the doctrines and ideas of communism were higher than human beings. Потому что он считал, что доктрины и идеи коммунизма были важнее, чем человеческие жизни. Откуда это известно? How do you know that? But he said this. If he was willing to kill people, why was he killing the people? Если он убивал людей, для чего он их убивал? He killed them because they were counter-revolutionaries. Он же убивал их, потому что они были контрреволюционерами в его представлении. And he didn't make much attempt to separate out the true counter-revolutionaries from the innocent. И он даже не делал попытки как-то различить истинных контрреволюционеров от искренних людей. Because he said, the important thing is to kill all of the counter-revolutionaries. If we kill a few innocents, it doesn't И matter. он считал, что самое главное уничтожить всю контрреволюцию, а если заодно под руку попадется еще несколько невинных, ну какая разница? Or, if you want another example, take the Inquisition Или in Christianity. инквизицию в истории христианства, другой пример. Что это пример чего? Как жизнь ценится меньше идеологии, идеи, ради которых уничтожаются. Относительно инквизиции, простите, можно возразить. Насколько я знаю, основанием инквизиции послужили такие слова Христа о том, что... As far as Inquisition goes, I could make an objection. As far as I know, the basis for the Inquisition were Christ's words, such words as о том, что отпавшая церковь человек подобен сухой ветви смоквы, которую сжигают. So a person who has fallen away from the church is like a dry branch of a fig tree which is burnt, or should be burnt. И с точки зрения проводников инквизиции, они просто достаточно последовательно проводили And from жизнь. this standpoint of those exponents of Inquisition, they were faithfully accomplishing or carrying out what Christ had told them. Now let me ask you a question. Позвольте мне задать вам вопрос. What does it mean to fall away from the church? Что значит отпасть от церкви? What did Jesus teach? Чему учил Иисус? Jesus said, by this they will know that you are my followers, that you love one another even as I have loved Он you. говорил, поэтому узнают, что вы мои ученики, что вы любите друг друга так, как люблю я вас. That's in the Gospel of John. Это в Евангелии от Иоанна. And this is the criterion that И Jesus вот gave. критерий, который дал Иисус. So the people who fall away from the church are those who no longer love others, who no longer treat other people with kindness. Поэтому люди, отпавшие от церкви, это люди, которые не любят других, люди, которые не общаются друг с другом в любви. Jesus never gave any doctrinal criterion for being a true believer. Но Иисус не выдвигал никаких доктринальных критериев, по которым можно определить истинного верующего. Now let me tell you one more fact of history. И еще один исторический факт. For 300 years, the Roman state persecuted the Christians. 300 лет Римская империя преследовала христиан. And the Christians accepted to be martyrs and to be persecuted and to suffer because they were drawn to this community of love. И христиане предпочитали, чтобы их преследовали, чтобы их уничтожали, чтобы принимать мученическую смерть, потому что они уже были привлечены к этому сообществу, привлечены вот этой любовью, которая царила в общине. In other words, early Christianity was a quality of relationship, of authentic relationship between human beings. Иными словами, ранняя христианская община, это была вот такая в идеальном смысле слова община, в которой процветали истинные или подлинные взаимоотношения между людьми. Now in 315, Constantine made Christianity the religion of the Roman Empire. В 315 году Константин превратил христианство в официальную религию Римской империи. So by their love, the Christians had conquered the greatest
military power that existed on the earth at that time. Любовью своей христиане завоевали сильнейшую военную державу своего времени, одержали победу над ней. Now in 325, 10 years later, А в 325 году, только через 10 лет, Constantine called the council at Nicaea. Константин созвал Никейский собор. And in this council, there were theological controversies. И вот на этом соборе были теологические, богословские расхождения, выявились. Да? And so they made an orthodoxy, a И belief. вот так возникла ортодоксальная христианская, так сказать, ну скажем, доктрины. And they said anyone who does not believe these is an infidel. И там было заявлено, кто не верит в это, неверный. Да? And historians tell us that there were more Christians killed by fellow Christians in the first generation after Nicaea than all of the Christians killed by the Romans in 300 years. И историки говорят, что вот во время жизни первого поколения христиан после Никейского собора больше христиан погибло от рук христиан, чем христиан за все 300 лет преследований со стороны римлян. And all of this is in the name of a religion whose avowed fundamental principle is love. И все это делалось от имени религии, краеугольным принципом которой была любовь. And that it is greater to sacrifice oneself for another than to prolong one's own life. И в частности, что лучше пожертвовать собой ради другого, чем, скажем, спасать свою собственную жизнь. Да? I would like to see anybody deduce from these principles that Jesus taught the killing of believers because they don't believe in a certain doctrine. Поэтому не могу представить, как из этого можно, из того, чему учил Иисус, вот из этих принципов, можно вывести необходимость там, казни или уничтожения кого-то только потому, что он не верит в какие-то положения. So I say that what happened is that Christianity was transformed into an ideology. Поэтому я утверждаю, что христианство таким путем превратилось в идеологию. Just as Islam has become an Как ideology и today. ислам сегодня стал идеологией. You see, religion is universal in its essence. Дело в том, что религия универсальна в своей сущности. Religion, true religion, cannot be the cause of conflict. Истинная религия не может быть причиной конфликта. If I say that I love you and I treat you cruelly, you will say, well, I'm lying. How can I love you if I don't treat you with love? Потому что если я заявляю, что я люблю вас, но жестоко с вами обращаюсь, вы скажете, что я лгу. Потому что как же я могу и любить вас, и жестоко с вами обращаться? So if I say there's only one God Если я утверждаю, что Бог един, who's created everybody, который сотворил всех, how am I going to, in the name of that God, persecute other people? как же я могу от имени этого Бога или во имя этого Бога устраивать гонения на других людей? Do I have any monopoly on God? Что у меня есть монополия на Бога? Who gives me the right Кто дал мне право to persecute other people in the name of the one God of everybody? преследовать других людей во имя единого Бога всех? So I say that true religion is universal, and anything which is the cause of conflict is not true religion. Поэтому я Anything. утверждаю, что истинная религия универсальна, а все, что порождает конфликт, не есть истинная религия. This is my point of view. Такая у меня точка зрения. Это очень... Я спрашивал, собственно говоря, не о том. Я совершенно с вами согласен в этом пункте, но вопрос стоял несколько по-другому. Да. Значит, речь-то шла о развлечении видов знаний. Вот вы говорите, что Бог, человек на втором месте после Бога, скажем так, и это понятно. И в то же время привели пример Сталина. Тут мы просто не поняли здесь друг друга. They didn't see a relationship between the human being as the highest value after God and that example of Stalin who killed people. Well, you see, communism, fascism,
these were all ideologies. These were all ideologies. Дело в том, что и коммунизм, и фашизм, это все были идеологии. And these exalted certain doctrines above the human being. И для них было характерно, что определенные доктрины возводились в ранг ценностей более высоких, чем человеческая жизнь. Ideology is the way that evil men have always gotten the complicity of innocent people. Complicity. The cooperation of innocent people. А идеология вообще это способ привлечь поддержку или привлечь к сотрудничеству невинных людей. So, if Hitler had said in Nuremberg in 1935, we Germans are going to put 6 million Jews in gas chambers, nobody would have followed him. Если бы в Нюрнберге в 1935 году Гитлер бы открыто заявил, что мы, немцы, собираемся уничтожить в газовых камерах 6 миллионов евреев, то никто бы за ним не пошел. But he talked about an ideology of the Aryan race, of the superiority of German culture, and so step by step he got people to the point where they actually did these things. Но он говорил совсем о другом. Он говорил об арийской расе, о превосходстве арийцев и о многом таком, что привлекало на тот момент сердца. И шаг за шагом он подготовил народ к тому, что в итоге они сотворили то, что сотворили. Stalin did the same И thing. то же самое делал Сталин. Scholars differ, but there's no doubt that Stalin killed millions of people. One scholar believes that he killed as many as 30 million, but that he killed at least 10 or 15 million is without any doubt. Right? Цифры разнятся, ученые, историки разные цифры приводят сталинских жертв. Одни говорят 30 миллионов, другие 15 миллионов. Но 15 миллионов это самая низкая цифра, которая приводится. Now, one man can't kill 15 million people by himself. Конечно, один человек в одиночку не может уничтожить 15 миллионов. So people had to be convinced that this was a good thing that they were doing. Поэтому нужно убедить людей, что то, что они делают, это хорошо. And he used belief in Marxist ideology to do this. И он использовал веру в марксистскую идеологию, чтобы подвигнуть людей на это. Or let me give you one more example. И один еще пример. Suppose I said, I have a friend, I know somebody. Допустим, я говорю, что у меня есть знакомый. And this person regularly kills children, he rapes women, he burns down houses. И этот человек регулярно убивает детей, сжигает дома, насилует женщин. You would say, well, he's a psychopath, he's the worst person in the world. Вы, конечно же, скажете, он психопат, он наихудший тип во всем мире. We should certainly put this individual into prison. Конечно же, его надо поместить в тюрьму. Now go to Chechnya. Но поезжайте в Чечню. You will see people in uniforms Вы там можете увидеть людей в форме, who are killing children, которые убивают детей, raping women, которые насилуют женщин burning down houses. и сжигают дома. And they're heroes. И они герои. Why? Почему? Why are they not considered to be psychopaths? Почему их не считают психопатами? Because they're doing this in the name of the defense of the idea of Russia or the authority of Russia or whatever. Потому что они это делают под благовидным предлогом. А предлог это вот идеология, высокая государственная идеология. То есть мы говорим об идеологии. Согласен совершенно, но Да. вопрос-то был не об этом. Нет, мы пояснили, почему вы говорите, вы не поняли, как Сталин относился. Может, надо мне пояснить, что идеология – это когда идея ставится выше человека. Любая идея. Согласен совершенно. А он Билл только об этом и говорит. Ну а я же спрашивал. О вашем он ответил, что нельзя прийти к абсолютно объективному знанию, потому что это уже доказано наукой. Совершенно справедливо. Он справедлив, Так, да. Мы говорили об этом. Да. Вопрос. Да. Нет, там, А в чем вопрос? Дальше. Вы упомянули, что есть три пути познания. Да. Рассуждение, опыт, Да. интуиция. Да. Как вы соотносите соотношение субъективной и объективной истины
В опытах, в интуитивных построениях, в рациональных построениях, можно ли на основе того, каким образом получено знание, что-то сказать о доле в нем истинности, рациональности или нет? Не надо мне говорить об идеологии, я с вами абсолютно согласен в этих пунктах. So he totally agrees with you on ideology, but his question is more about the proportion between the objectivity and subjectivity in knowledge gained by different means, which is, as you said, three ways. And can you just, by considering a piece of knowledge, say what is the proportion between the objective truth and the subjective? No, but what one can say in general is, what I believe in general is that the vaster part of knowledge is subjective. Ну, в целом, я должен сказать, что большая часть знаний субъективна. Большая часть. One physicist, French physicist, gave this example. Один французский физик привел следующий пример. So suppose you're standing on the shore of the ocean. Допустим, вы стоите на берегу океана. And so the ocean and its depths is like subjective reality that is hidden. А океан со всей своей глубиной, как бы субъективная реальность, потому что она сокрыта, да, от нас. And what is above the ocean is like objective reality. А то, что над океаном, то является объективной реальностью. And he says from time to time a fish jumps out of the ocean into the air and falls back. И он говорит, периодически рыба выпрыгивает из океана какое-то время, так сказать, парит над океаном и падает назад в этот океан. And he describes this parabolic arc. И вот он описал эту параболическую дугу такую. And so this is like birth and death. И вот так он описывал рождение и смерть. And growth to a high point and then to decline, right? То есть рост до какого-то высокого уровня и падение. And he said, the whole of objective reality is like this fish. И он сказал, что вся объективная реальность подобна этой рыбе. And the whole of subjective reality is like this ocean from which the fish comes А forth. вся субъективная реальность – это океан, откуда периодически выпрыгивает рыба. But of course, if truth is infinite, then there's an infinity of objective truth and there's an infinity of subjective truth. Но если, тем не менее, истина, так сказать, безгранична, то существует безграничное, так сказать, вот, количество субъективной и объективной истины. But you see, as I argue in the book, as he can read, it is subjective reality which produces objective reality. Как я That's говорю the в point. книге, что субъективная реальность производит объективную реальность. И в этом есть вопрос. Большое спасибо. Понятнее стало, да? Видимо, следует прочесть вашу книгу. Probably I should just read the book. Okay. Насчет океана очень I хорошо. would be rad, Насчет если океана удобно очень для хорошо. It was a very good example of the ocean. Okay. Просто сразу все понятно. Честное слово. Позвольте мне сказать буквально пару слов в заключение. Или еще есть какие-то вопросы к мистеру Хэтчеру? Хватит, да. Не буду больше мучить. Я хотел бы сказать буквально пару слов, что вынес я из сегодняшней беседы. Мне очень понравилось вот утверждение об религиозном чувстве. Действительно, мы не в состоянии подчас увидеть и как-то заметить то религиозное чувство, которое рождается в сердце у ближнего нашего. Но мы можем судить об этом по его делам, потому действительно, как он относится, не знаю, к своим близким, к жизни, как он живет, дышит, смотрит, думает. И только так, и никак иначе. И есть хорошая поговорка, что, опять же, в утверждении вот двух основополагающих процессов познания, это о том, что наука без религии, она слепа, а религия без науки хрома. То есть, действительно, наука, она не так давно у нас существует и не в состоянии объяснить всех тех моментов, которые преподносит нам жизнь. А жизнь настолько многогранна, и человек настолько бесконечен, утончен и прекрасен, что никакими словами, по крайней мере вербальными, его невозможно объяснить этот сам процесс. Не случайно у нас существует так много искусств, которые пытаются вневербальным путем объяснить
и самого человека, и то, что его окружает. И хотелось бы в заключение прочитать одно стихотворение. Стихотворение действительно о жизни. Жизнь – это битва, если путь восходит. Жизнь – это подвиг, если путь вперед. От непомерной ноши дух растет, и рост его не измеряют годы. Источник сил в стремлении и в труде. Он не иссякнет никогда, нигде, питая крылья истины свободы. Вот на этом мне хотелось бы как-то подвести итоги нашего вечера. Единственное, что я хотел бы поблагодарить еще раз мистера Хэтчера и замечательный переводчик, не знаю, как вас зовут. Вы просто перевод изумительный. Спасибо огромное. Если вы хотите, можно еще попить чаю, пообщаться. И буквально еще хотел бы сказать, что в следующую субботу у нас будет представлять доклад врач-психотерапевт Игорь Канифольский. Называется «Психотерапия будущего». В 6 часов, если кого-то интересно. Еще раз огромное спасибо и вам за то, что вы нас посетили, и нашим выступающим. Спасибо. Можно попить чай, еще работать. Если кто-то хочет пообщаться и мистер Хэтчер еще не убегает, за чашкой чая, спасибо огромное за доклад и за ваш помощь. А вы могли бы подписать? Сейчас я какую-нибудь ручку. Это, конечно, обязательно. Это на память. Мы дадим вам ручку. Вот, пожалуйста. Ваша зовут? Зинаида. Зина? Да, Зинаида. Зинаида. Да.